Что тебе здесь нужно, дитя? Мне? А, прошу прощения. Ты не дитя, просто безмозглый замухрышка. Мы что, где-то встречались? Эй, ты, непотребный кусок киселя. Тебя восхищать должна удаль моя. Как ты смеешь бронить меня? Это же флютинг. Я ни на что не соглашался. Ладно, будешь состязаться со мной? Буду. Вот мой заклад. Я жду. Приступай первым. Людям трепет внушает всем сила моя. Да, вот только ума не найду в тебе я. Я прекрасен лицом и стройна моя стать. Да тобой лишь детей, да и коты пугать. О, какой ум! Валяй еще! Признавай, в остроумии равных мне нет. Да, такой мне еще не встречался, поэт. Грубо, но я в восторге. Хо-хо-хо-хо! Чудесно! Мало нынче стало достойных противников. Ты заслужил все до монетки. А я заучу кое-что из твоей брани. Всегда к твоим услугам. Как, увидел все, что хотел? Да, не думал, что Торгельс сдюжит. Но он такой же упрямый, как его старик. Погоди, так это твой сын? Малыш Тор? Он же мне едва по пояс был. Он уже подрос, и рано или поздно все у меня отберет. Но таковы уж дети. Возьми за труды и чуток сверху. За то, что обжулил тогда тебя с Сигурдом. Удачи! Сюнин, разведай местность.
Лети, Сюнин. Thank you.
Навстречу волнам! Парус поднять! Нужна песня? Нападут, как только увидят.
Поднять парус! Ну что ж, поем? Эй, прекрати! Покажи мне все. Пожаловать на нашу щедрую землю. Не думал встретить кого-то на этом острове. Почему же? Это Англия. Здесь обитают саксы и даны. Наши воды открыты торговцам. Англия? Вот так неожиданность. Многие тут сперва теряются. Но не бойся, я тебе все покажу. Я этот остров знаю лучше, чем своего сына. Что случилось? Мой сын засел с пиктами к северу от вала. Кто знает, что они там готовят? Или каких шпионов ко мне подсылают? Ты обещал мне все здесь показать. А, ну да, конечно. Следуй за мной. Это город Люнден. Его в древности построили римляне. Не было у нас с тех пор строителей искуснее. Что ж, они сделали все, что могли. Это белые скалы Дувра. Дом множества птиц. Вот Йорвик, торговый город данов. Между нами, у короля Альфреда на Йорвик планы. Ясно. Это вал Адриана. Он защищает всех нас от диких пиктов. И правда навалено. И, наконец, славный Винчестер, сердце Уэссекса, где
А где король Альфред? Бесчестные пикты! Они похитили короля! Нам нужно спешить на север! Где ты, мой король? Наверняка где-то рядом. Мой король, я спешу на выручку, я спешу! Не молчи! Это еще кто? Почему ты роешься в моем добре? Яйца Тора, нет. Зачем ты ему помог? Опять он за свое. Изменник! Король молчит! Ты отрезал ему язык! Какой еще язык? Который ты отрезал! Ты, видно, его сын? Не потакай ему. На старости лет он сделался как дитя. Я думал, здесь ему станет лучше, но вышло наоборот. Я и говорил с ним, и подыгрывал, но он слышит только то, что хочет услышать. Лишь то, что хочет услышать, а? У меня есть одна мысль, если ты позволишь. Старик, твой король многое перенес. Но я слышу его тихий шепот. Он хвалит тебя. Он благодарит... Хюсинга. Он благодарит Хюсинга за верность короне. Что еще ты слышишь? Пикты так тебя испугались, что клянутся присягнуть королю, если ты их пощадишь. Что, правда? Они будут каждый день платить дань припасами и товарами, если вы откроете им границы. О, прекрасные известия! Спасибо. Предоставь короля моим заботам. Его бредни все это не прекратит. Зато ты будешь знать, что он сыт. А там, может, и голова его прояснится. Прости мою грубость. Я знал, что будет непросто, но иногда ноша кажется мне слишком тяжелой. Ты поступаешь смело и по чести, и боги это знают. Удачи. Вижу, Англия едина. Пикты верные подданные. Король доволен. Все мирно. Пока. Поем, друзья.
парус! Покажи мне. Чтобы я почтил вас. Что это все? Моя жизнь. Все плоды моих трудов лежат здесь. Но у меня нет сил, чтобы скинуть их вниз. Ты притащил все это сюда, только чтобы потом сбросить? Тащила в основном лошадь. Только так я смогу забрать свои вещи в следующую жизнь.
Дети не хотят хоронить их со мной. Врут, что не нужен им этот хлам. Но только мой костер прогорит, вмиг все распродадут. Поможешь мне? Кидай все вниз со скалы. Чем дальше зашвырнешь, тем вернее оно долетит до того света. Ты это серьезно? Почему все уложено в солому? Чтобы ничего не разбилось. Там лук, который мне поднес Хальфдан Черный, когда я попал стрелой королю Сигтрюгу в левую подмышку. Вот это был выстрел. Тут серебряный наконечник гарпуна. Пусть боги наградят тебя удачей. Удача мне нужна. Благодарю. Доброе у тебя сердце. Кто отзывчив и храбр, тот счастливее всех. Хотя этот путь и бывает иногда труден. Я старался вести добрую жизнь. Пусть хоть боги будут об этом знать, даже если меня забудут в Мидгарде. Ну, что теперь, когда это дело сделано? Сделано? Это я только постучался. А теперь войду. Живи счастливо. Асгард ждет! Стой! Спасибо! О, боги, не ожидал. Полно стражников.
больше паруса! Пойте, вороны! Видел когда-нибудь столько кораблей сразу? Нет, никогда еще на Тирк не собиралось столько правителей. Придется нам грести. Кровь стынет. Ekk sá skip sem koma, má vera þeir komu með nokkuð. Má vera finnist þetta í mark á markaði.